Как-то в конце лета, в начале сентября прошлого года, где-то на уровне Фейсбука прошел слух. Говорят, а почему у нас никто не занимается европейской интеграцией? Проблема серьезная, а что, как, каким образом все будет развиваться, пока непонятно. И вот собрались человек 150, которые, многие из которых впервые себе друг друга увидели не в Фейсбуке, вышли в Мариинский парк, помахали какими-то там флагами, повесили флаг на ограду, и в результате этого вдруг в Фейсбуке возникла группа «Мы европейцы». В течение нескольких дней после этого события группа появилась около полторы тысячи человек. И началось очень живое обговоривание всех проблем, которые связаны с евроинтеграцией, с направлением на Европу, строительство у Европы в Украине и так далее и тому подобное. Каким-то образом мы почувствовали, что мы что-то должны делать, что-то можем делать. В тот момент была весьма сложная система отношений между европейских дипломатов, Еврокомиссией по отношению к Украине. Было видно, что Украина начинает скатываться от демократии. И в этот момент возникал вопрос, что сделать по поводу угоды у ассоциации между Украиной и ЕС. В этой ситуации мы начали с того, что начали давить на европейцев. Не на нашу власть, а на европейцев. Вы знаете, надавили мы на них довольно неплохо, потому что по некоторым данным, ну, во-первых, наших людей пригласили в Еврокомиссию. Наши люди выступали, наши представители выступали на Комитете по международным делам ЕС. Более того, в некоторых комментариях чиновников, и депутатов, прозвучали такие слова, что угода ассоциации между Украиной и ЕС – это авансирование не украинской власти, а украинского гражданского общества. Мы, как абсолютно скромные люди, восприняли это немножко в свой адрес. Ну, скромность это хорошо. Я утрирую это. Конечно, это не только мы европейцы, это все гражданское общество. Нам удалось донести европейцам одну простую мысль, что если угода будет парафирована, украинское правительство, украинская власть возьмет на себя те вещи, которые, на которые строится в принципе, система европейских, европейских ценностей, копенгайские так называемые критерии, демократия, верховенство права, уважение прав меньшин, свобода и так далее и тому подобное. На самом деле, вот этом парафиром в документе, который будет парафироваться 30 числа, это все убито. И э, с нашей точки зрения власть, подписывая украинское этот документ, по крупному счету ставит себя в довольно неловкое положение, потому что это уже есть международные договоры, которые надо выполнять. За это время мы провели целый ряд акций. Сначала мы немного подавили на европейцев, после этого мы решили немножко заняться украинской властью. А поскольку с нашей властью говорить серьезно тяжело, поэтому мы решили провести такую массовую акцию, массированную там митинг-концепт. Назвали ее просто «Не дай быку украсть Европу». То есть, если вы быки, быка ассоциируете с кем-то конкретным в этой стране, то это не совсем так. На самом деле мы брали классический древнегреческий миф о быке, о зепсе и так далее и тому подобное. Ну, как тогда мы оценивали, быком на самом деле в нашей стране очень много. Да. И многие из них пытаются у нас эту Европу украсть. Поэтому мы начали поднимать, поднимать целый ряд других вопросов. Мы поднимали вопросы по поводу э, э, системы выборов. Мы наставили на открытых э, региональных списках. Мы поднимали вопросы, связанные с газотранспортной системой и так далее. В своей деятельности движение начало исходить из э, тех вот самых копенгагенских критериев. Тоже демократия, свобода и так далее и тому подобное. И Наше все направление нашей деятельности было связано с тем, что в рамках этих критерий мы определяли опасные, значимые на данный момент темы, выходили к Маринскому, Дворцу или какое-то другое место и заявляли нашу позицию. Позиция наша была многом услышана, и для меня лично, и для нас например, ну, очень... Стит, например, то, что даже Любомир Гузар вспоминал нашей акции, например, не дай боку украсть Европу. То есть, ну, подло, когда подобные авторитеты слышат, видят и более того обращают внимание. Я заканчиваю. Если можно следующее, это самое. По структуре, значит, у нас есть загальные сборы, которые проводятся там, раз там, в течение какого-то определенного времени, когда мы... Это самое, есть группа координаторов. В рамках Facebook эта группа возникла совершенно случайно. То есть люди, которые были более активны, более адекватны, они просто сформировали эту определенную группу. Группа абсолютно открыта. Любой человек, который может стать из активных пользователей, может стать членом группы координаторов. То есть если там у нас вначале было 7 или 8 координаторов, то на сегодня сейчас 19 человек. Если можно свершить. Как мы работаем? индивидуальные, это в рамках самой группы идет. Индивидуальные акции. Есть у нас группа индивидуальной акции. Ее контролирует Марина Дуби, которая сидит в этом зале. Э -э Разрабатываются листовки. На уровне того, что просто идет информация, мы вешаем эту листовку. И вот наши члены из этой группы из разных городов, из совершенно разных самых, на своих подъездах вешают ту или иную листовочку. Вот Какие-то вот подобные. Есть Есть группа креатива. Вот с такими шкомячими позициями. Это тоже нами разработано. Она сейчас висит по всему интернету. Довольно хорошо разошлась. И так далее, и тому подобное. И группа стратегий, которая вырабатывает общую. Дальше. Существуют механизмы, на самом деле, давления на власть? Есть. Последний пример, буквально пару секунд я займу. В Херсоне арестовали двух студентов, которые развешивали листовочки. Не знаю, кто эту идею выкинул, на самом деле, что если ребят не отпустят, то начнем вешать листовки везде. Мы запустили подобную штуковину через нашу группу по всем каналам. Прошло буквально пару дней, уже у нас пошла информация о том, что ребята, успокойтесь, не надо никаких листовок, дело будет спущено на тормозах. То есть механизмы влияния на власть есть, потому что одного человека можно надавить, перекрыть и каким-то образом задушить. Когда идет массовый всплеск и когда это не централизовано, на самом деле власть начинает бояться. Дякую, пан Анатолий. Питание. Чьи пытания до пана Анатолия? Алексей. Я хочу дуже подякувати рухи мої європейці за те, що вони дуже жваво відгукуються на те, що відбувається в суспільстві, и одразу реагують живими людьми на живі події. Зокрема, ми разом з ними робили акцію по недопущенню корупціювання тендерів буквально два тижні тому. Я дякую, Ви чудовий перформанс робили Анатолій з колегами. Це здорово було. А я хотів сказати людям, які тут сприймаються практиками самоорганізації. Наша організація спеціалізується на всього лише двох сферах: це протидія корупції і належне врядування. Друзі, запам'ятайте зараз два сайти. Я просто їх кажу, запишіть. Сайт перший. Antikaruпшен, антикорруптіон, антикоррупшн.ін.ua. Збірник реальних практик як протидіяти корупції на місцевому рівні, хочете мати палогі без хабарів, хочете ефективно отримати земельну ділянку, хочете чесно виграти тендер і інші інші приклади. Абсолютно живі історії успіху з живими прикладами, що треба робити, технологічними картками все там беріть паради юристів, однодумців, коли це такий майданчик для тих, хто хоче реально жити в чесній державі без корупції. І другий момент, якщо говорити про а, власне належне врядування, ви знаєте, рух європейці має чудову Фейсбук-сторінку, де щодня близько двох тисяч людей кидають мільйони ідей. Тільки третина з них втілюється в життя, бо не вистачає рук. Колеги, хороша можливість. Самому запропонувати свою ідею або підключитися до вже існуючі, аби ну щось почало мінятися. Це вибачте, що в форматі реклами трошки вас і нас, але реально це надзвичайно важливо, тому що координація має ну, мінімальне лідерство, яке виключно на рівні обзвони з сусідів. І все. І, і все працює. Дякую. Дякую. Дякую всім. Давайте об'єднуватися. Дякую. Об